А этот трюк– настоящее спасение в сезон простуд и гриппа. А главное, что он надежный, безопасный и проверенный веками. Ведь еще наши прабабушки активно лечились этим отваром, когда лекарства уже были бессильны. Это чудо-средство справлялось с влажным кашлем за 24 часа, а за 2 дня избавляло от сухого. Только посмотрите, как все просто. Всего 3 самых доступных ингредиента: лук, яблоко и картофель. Все по одной штуке. Даже чистить не нужно, только хорошо промыть. Помещаем все в кастрюлю, заливаем 1 литром воды. Доводим до кипения и кипятим на среднем огне, пока не останется половина воды, 500 мл. Даем отвару остыть, процеживаем. Очень приятный на вкус, похожий на компотик, такой сладковатый. Ну и принимаем по 1 столовой ложке каждый час. Можно как взрослым, так и деткам. Обязательно при необходимости попробуйте и будьте здоровы!